Мы начинаем снимать, начали снимать. Итак, наступила зима, и чтобы не дать птичкам умереть, правильно, от голода, нужно им сделать кормушку. Та кормушка, которую мы делаем, это какой вариант кормушки? То есть в чем она универсальна? Универсально в том, что здесь будет большая емкость, корм будет сухой, и он будет высыпаться по мере необходимости. Лучше поздно, чем никогда. Будем надеяться, что я не сломал хомут. И я сломал хомут. И за моей спиной отдел экологии меня выручил и производит его починку. Так, получилось у меня сейчас? Да, да, отлично. Это я не сломал. Красота? Теперь Даже вверх. Это я могу. Как видите, у меня уже есть первая кровь. Да. Рэмбо, первая кровь. Что не сделаешь ради птиц. Такая красивая кормушка у нас получилась с елочкой новогодняя, которая будет радовать птичек аж до мая. Вы с той стороны крепите ее? А, понял, я понял. Я думал, на ветку мы повесим. Я торжественно объявляю новую столовую для птиц от Химки ТВ открытой. Давайте же откроем красную крышку. Тут должна быть музыка. И поехали. А чем кормить птиц и какие особи обитают в наших краях, можно прочитать на такой табличке, где все подробно написано.